Всем привет, Санскелес 123, и сегодня я вам покажу, как сделать настоящий механический комит в Майнкрафте без каких-либо модов. Вы пока что подпишитесь на мой канал и поставьте лайк, я вам буду очень благодарен. Ну что ж, начнем. Начало так делаем еще 4 блока вот так и вышину на 3 блока. Также и через 2 блока делаем так же. И вот здесь делаем текст. Так. Дальше здесь надо сделать вот так. И вот делаем вот пока что как на обычный самый камин. Вот так идет труба эта. Эх, чего такое можно сделать в Майнкрафте? И здесь пусть идет дым. Это мы сделаем с помощью паутины. Так, и вот так типа идем. Дым идет, он идет. Вот так все идет. Угу. Вот так. Так. И вот так. Блин. Лагает что-то ночью. Блин, конечно, мне кажется, это высоко получилось. Лучше сделать так. Пойдет. Ну вот, в принципе. Так, а вот теперь самое главное. Нет. Так, лошадь, уйди. Ну что, вот теперь надо здесь пол. И здесь делаем вот типа такие решетки. Через них нам не пройти. Вот так. Пока что получается обычный камин. Так, здесь мы поставим диванчик с помощью ступени из березы. Так. Вот так это пойдет. Ну и вот, пока что самый обычный камин. Теперь уже будем делать его и механически, чтобы он работал. Для этого нам понадобится камень Нижнего мира. Его надо зажечь. Как все знают, если зажечь камень Нижнего мира, адский камень по-другому в обычном мире, огонь будет гореть на нем вечно. Так, это мы заделаем. Блин, забыл. Это надо все потушить. Здесь надо сделать. Сейчас покажу. Раздатчик. Еще. Ставим их тут и ложим в них огнево. Так. Теперь, когда мы будем нажимать на кнопку, он будет выбрасывать. Так, теперь уже будет посложнее задача. Нам нужны липкие поршня. Автоматически он, потому что он будет автоматически активироваться и убираться. Вот здесь. А, нет. Вот здесь нам нужно поставить лип. Даем. Так. Также здесь. Вот так. Вот это все заделаем обратно. Так, и вот здесь проводим
Щас. Здесь проводим к ним красный камень, то есть редстоун. Так, и вот идет вот здесь. Что выше и выше. Здесь мы сделаем, типа у нас стена идет дальше. Это чтобы было более красиво. Здесь у нас стена. Также и с этой стороны сделаем. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. Так, и вот теперь надо здесь провести редстоун до вот этого места. И здесь будет кнопка. Если вы хотите более замудренную, просто такую стену, здесь выше на 4 блока, а то и на 5. Но вас, думаю, лучше всего делать дом на 4 или на 5 блоков. Так, и вот так доводим до линии, дальше просто так, еще выше его нужно. И еще выше. Мне еще высоко. Вот до сюда. И здесь он будет вот так идти. Доходи вот до этой точки. А здесь будет кнопочка. И теперь, если мы нажмем вот сюда на кнопку эту, то будет выдвигаться, блин, не так, где-то, ага, то будет выдвигаться адский камень, и огонь будет тушиться здесь сразу. Так, теперь принялся за второе. Это чтобы огонь наоборот. Так, вот так. Короче, вот сюда, вот так, все. Только здесь надо вот так сделать, вот так. Это слишком сложно, в принципе, нормально. Вот здесь. И вот проводим его до туда, до верха. Надо сделать сразу вышину. Так. И вот так идет. И он доходит до сюда. И дальше, как мы делали там, также и здесь. Просто вводим до самого конца, вот до сюда. И здесь сделаем тоже еще одну кнопку. Блин. Вот, еще погодите. Хотя нет, как раз такая обстановка пойдет. И вот теперь смотрите, сидите вы на диванчике. Сидите вы на диванчике, пьете чаек и включаете камин. Сидите, обогреваясь об огонь. Ну вот, в принципе, вот как делается механический камин в Майнкрафте. Здесь вам нужно будет это все заделать, чтобы не было видно. Ну, в принципе, вот. Ну что, ребятки, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк. Тогда я буду снимать видео еще чаще, потому что чем меньше у меня подписчиков, тем меньше мотивации у меня снимать. А чем больше подписчиков, тем больше мотивации у меня снимать. Если вы поставите много лайков и подпишитесь на мой канал, то я сниму еще одно видео
котором проспойлерю я чуть-чуть вам. Я стану Халком. Ну что ж, подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. С вами был Скелетик 123. Всем до свидания и всем пока. Пока-пока.